Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истинной, и же везде сыся исполняя и сокровища благих жизни подателю. Приди и селись и очисти от всяких скверных, и спаси, блаже душа наша. Днесь, благоверные люди, сошедшиеся, восхвалим доблего сего мученика и страдальца Аврааме, сего укрепляем силою Божию, душу свою положи за Христа, много пострадав от зловерных болгар, сего ради от Господа венец прият, и ныне предстоит ему, и молится о граде сем, и о всех начтущих память его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко многоценное сокровище принесено бысь от болгарские страны во град Владимир, пречестное тело Твое, мученича Авраамие, им же подаешь и всем чтущим преславную память Твою, обилие исцелений, предстоя на небеси Христу Богу и моля Его о спасении душ наших. Избранный страстотерпче Христов и чудотворче предивный, во страдании Твоем венец приемый от руки Вседержителя, и со ангелы, предстоя Его престолу, песни восхваляем Тя, любовью молимся Тебе, молитвами Твоими, от всяких бед и скорбей освобождай нас Тебе зовущих, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамие. Ангелов сожитель и человеков заступник во истину явился еси, мученичи достохвальни, благоволением всех Творца Христа Бога, Его же возлюбил еси, и за Него же пострадал еси даже до крови во исповедание непоколебимым, тем же примет нас сия хваления. Радуйся, звездо пресветлое благочестие, радуйся, светило в отмене чести преславного сиявшее, радуйся, зловерие обличителю, радуйся, веры Христовой, непоязненной проповедниче, радуйся, евангельского учения добрый послушателю, радуйся, закона Господня теплейший хранителю, радуйся, куплю временно применимой на стяжание вечное небесное, радуйся, веры Христовой, бисер многоценен стяжавый, радуйся Христовым учением душу Твою просветивой, радуйся удостоившийся благодатного осенения свыше, радуйся явившийся добродетели жилище приукрашенной чистотою, радуйся Духа Святаго обитель прекрасная, радуйся мученичи и чудотворче Авраамие. Видя Христос Господь душу Твою по приятии семени Слова Божия, чистотою и милостынью предуготованную, светом познания Своего просветите облажение, яко Корнилия сотника древле, так и Твоя добродетель, прежде бывше повянув любоблагу утробно, спасаемых часе сотворите общника в небесном царстве, и где же со ангела поешь пресвятей Троице песнь. Аллилуйя! Разум Бога просвещенный даровася Тебе, Авраамие, им же ясно проразумел еси тщету душепагубного зловерия, и оного уклонитесь, Христа же взыскать и почался, если вседушно, тем же взываем Ти. Радуйся, блаженный последователю Христов, радуйся, любителю заповеди Его преискренней, радуйся, клине благоуханной рая Превышнего, радуйся, цвете прекрасной вертограда Иисусова, радуйся, богатство земное, не во что же уменивый, радуйся, стяжание тленное, презревый, радуйся, нищий, удавливый, радуйся, руками убогих, сокровище Твоя горе предпославый, радуйся, яко не уклонился, еси в сеть лихоимания, радуйся, яко неуловим прибыл, еси мрежею сребролюбия, радуйся, мудрый купец Царствия Небесного, радуйся, верный рабе, данный Тебе мнас усугубивый,
Радуйся, мученичи, и чудотворче Аврамие, сила Вышнего укрепитя на подвиг страдальческий, мученичи святый Аврамие, не терпя бы видите пагубу душ человеческих, ревностью разжегался по Бозе живе, и став посреди торжеще, небоязненно обличил еси прелесть, поучая собратьев твоих благочестно веровать во Христа, за него же и страдать и не уклонился еси, завы, аллилуйя. Имея зловерием потемненной души, не восхотеша Бога ли приникнуть в разум словес твоих божественных, но руце убийственно тебя возложивше, биением лютым содробляху твоя составы, мы же, ублажая страдания твоя, глаголим, радуйся, Христа вседушно возлюбивый, радуйся, любовь к Нему язами за Него подъятыми явивый, радуйся, апостолам поревновавый, радуйся, орган святого Духа бывый, радуйся, благовестие евангельского уста богоглаголевая, радуйся, словеса жизни вечной провещаяй, радуйся, биение лютой за пресладкого Тиисуса сладца претерпевый, радуйся, поругание и достождение за Него благодушного сприявый, радуйся, яково исповедание Христове непоколебим прибыл еси, радуйся, яко ласканье и прещение непреклонен явился еси, радуйся, страстотерпче, мужестве неодоленный, радуйся, добропобедничи, в терпении непреложный, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамие, бурею злобы дышущей, нечестивее болгаре терзахутя, яко агнца незлобиво звери дивие, покушавшися муками отвратить от Христа к своему нечестию, но ничтоже успеша потемнении, силою бы свыше укрепляем, посрамил еси он их ухищрение, посреди мучения немощно исповедуя Христа, единого Творца и Бога, и вопия Ему, аллилуйя! Слышав увещевательные твои глаголы мучителей твои, аспидом глухим уподобившийся, сугубыми ранами уязвлях у тела твоя многотерпеливые, Аврааме святе, яко не быть на нем место цело и неуязвлено, дивяся оба величеству терпения твоего, завемти, радуйся учителю благочестия, радуйся посрамителю нечестия, радуйся ранами, яко утварями многоценными украшенной, радуйся кровью твоею, яко багряницей украшенной, радуйся всесожжение тучной себе Христу принесшей, радуйся за прелюбезный быть Иисуса, душу положивый, радуйся страданиям, сочетавайся Христу, ради нашего спасения распятому, радуйся ликовствуя в чертозях небесного дому владыки, радуйся у престола Божия, предстояй с горними силами, радуйся откровенным лицем, созерцай славу тресиянного божества, радуйся от райских высот, приникай благосердием твоим к нам земнородным, радуйся, спасай от бед веру и любовь к тебе имущим, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамие, Богомудрым проповедникам, апостолам, за имя Христова рано радостно приемшим, подражал еси во страдании твоем Авраамие, вопия сопротив мучащихся Христа чту, ибо единого люблю, и умрете за него преискренне желаю, да и с ним живу вовеки завы, аллилуйя. Видяши тя, злочестивый мучителье, Болгари, непреклонно и непобедимо исповедника Христова, первые руцы и носит твоя текоша, та же главу твою честную мечем от Яша, и так доблестно течение твое скончав, пришел еси к обителям небесным, от нас же земных, слышавши похвалы сия, радуйся, исповедничий Христов непобедимый, радуйся, адаманте терпение крепчайший, радуйся, новый мученичи, древним великим мучеником равночестнее, радуйся, преславный венченосче, горе увенчанный, радуйся, чудотворение благодати от Господа отбогащенный,
радуйся, целеб, податель все благие, радуйся во благоухании святыни почивай, радуйся ароматы райскими, а благоухай души верных, радуйся источники даров многоразличных, радуйся рекопись на текущий чудес, радуйся милосердие к страдающим сокровище неистощимое, радуйся болящих врачество неоскудное, радуйся мучениче и чудотворче Авраамие. Проповесься в стране российской доблесть подвига твоего страдальческого, мученичи всехвальный, тем же слышал твою кончину славную и чудотворение твои благодать. Благоверный, великий князь Георгий, восхоте стяжать тебя заступника стольному граду своему Владимиру, вонь же мощи твоя от Бога принести под счастье, зови венчающему мученики Христу Богу, аллилуйя. Воссиял еси преславно чудотворение лучами, по принесении мощей твоих честных Аврааме святе, во град Владимир, ими же он ими поныне светло красуется, яко сокровище многоценным, мы же чтущи тебя, рабу твою многолюбезную, многоцелебную обстоящий заверти, радуйся града нашего похвало и утверждение, радуйся обители Богоматерне, в ней же почивающее присное заступление, радуйся подвязающимся в ней благодатное вспоможение, радуйся он их по крови и защищение, радуйся недугу еще скорое предстательной целебниче, радуйся унывающих благонадежное возбуждение, радуйся скорбящим всежелательное утешение, радуйся нищих изобильных богатство, радуйся болящих младенцев исцеление, радуйся изнемогающих укрепление, радуйся ревнующих о благочестии помощниче, радуйся пребывающих в посте и молитве поспешниче, радуйся мученичи и чудотворче Авраамие. Хотя человеколюбец Господь явите щедрот своих обилий стране российской, дарова нам тебя, страстотерпца нового и молитвенника богоприятного, чудес благодать источающий недужных безмездно врачующая, тем же благодарим тобою благодешим нам Господа и светло празднуем честных мощей твоих пронесение, к ним с любовью припадающий Христу зовущий, аллилуйя. Нового тебя мученика и доброго страдальца Христова исповедника и чудотворца славного, любовью ублажаем и радующийся дуем к нам пришествие глаголем. Радуйся, деница лучезарная, от Бога во Владимирград притекшая, радуйся лучу, не мерцающий солнце правды Христа, радуйся, угодничий Христ Господень, предивный чудесе, радуйся, праведниче, прославленный на небеси и на земли, радуйся, нетлением мощей твоих, в истине воскресенье мертвых уверяй, радуйся, образ бессмертия, в смертном телесе показуя. Радуйся, яко тебе дана пысь, благодать за ней молитесь, и возбуждайте нас к благим делам. Радуйся, яко по представлению твоим благодеяния требующим подаваешь им. Радуйся от смертоносных язв и болезней, притекающих тебе сохраняй. Радуйся бедствующим и обидевым помогай. Радуйся, боголюбивых душ, непостыдное упование, радуйся, любящих тебя, присное утешение, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамие. Странно есть видеть и мертвенное тело, жизнь пресносущную являющее, во гробе лежащее и недуги врачующие, но мученичи Христов Авраамие, мощами твоими святыми в храме своем почивающий, верой несомненно, яко и духом твоим, не отлучающийся от нас недостойным, честную раку твою с любовью обстоящих и Христу благодарни зовущих,
Аллилуйя! Весь вышних еси святче Божий, во светлости святых торжествующий и наслаждающийся неизреченно благ небесных, ведаем же, як и наземных и перстных не забывающий, над горних высот, милостиво к нам приникающе, подвязай нас, чествуй тебя сими похвалами, радуйся благочестию утверждение, радуйся православию похвалу, радуйся земле российской благодатное синение, радуйся городов Болгара и Владимира, светлое радование, радуйся многострадальный разгон и награда Христова, радуйся гражданине горнего града Иерусалима небесного, радуйся в преславном мученическом лике пребывай, радуйся рая жителю все блаженные, радуйся царствие Христово наследниче, радуйся вечной блаженной жизни сопричастниче, радуйся прибежище наше защищение, радуйся скорое и безместное в недугах прочевание, радуйся мучениче и чудотворче Авраамие. Все ангели небесные восприяшите радостно в обители райские, страдальче богомудре Авраамие, иде же святая твоя душа, огнем страдания искушенные, почесть победно восприя от Христа Бога нашего, праведного мздовоздаятеля, подвязающихся за имя Его святое на земли, проставляя бы их на небеси, с горними вои у престола своего предстояния сподобляя, и те же поется ему немолчный песнь «Аллилуйя». Витийством злочестивым и прещением лукавым не уловлен прибыл еси, страстотерпче, изволивый паче умрете, неже Христа и веры в Него святый отрещися, тем же яко доблего исповедника Христова ублажаем тебя и зовем. Радуйся, пречудное мужество явивы, радуйся, яко просвещен был еси зарею Пресвятаго Духа, радуйся, яко страх малодушный к себе отрясл еси, радуйся, яко щитом веры оградился еси, радуйся, неумолкающая благовестниче силы Божия, внемоще человечесе совершающая, радуйся, истинный поклонниче, духом истину кланяйся Творцу, радуйся, мужу желаний духовных, взыскавы Христа в стране нечестия, радуйся, отвиновой богопротивную оную прелесть, радуйся, куп людейвший временную, вкупе же вечную небесную, радуйся, странники и нищие питавы от трудов твоих праведных, радуйся, елеем милости умощенной главо, радуйся, города бродетелей, орошенной крови страдальческих деянием, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамие. Спастися нам, преискренне желаем, молящийся за нас горе у престола Божия, страдальче Христов Авраамие, и твоими молитвами пособствуешь нам в странстве многотрудном земного жития, и же в покаянии и благочестии скончате, да сподобимся с тобой воспевать и Христу и Богу нашему. Аллилуйя! Стену защищения стяжавши твоя святые молитвы Аврааме чудне, радуемся грешни и чтем любовью память твою, твоего усекновения и мощей твоих святых принесений зовуще. Радуйся, великоименитый наш заступниче, радуйся, небожителя богопросвященный, радуйся, чудотворче дивный и милостивый, радуйся, благий послушателю сущих скорбях, радуйся, предваряя прошение призывающим тебя в бедах, радуйся, грешных к исправлению привидения, радуйся, мира врачебный недугам многоразличным, радуйся не только телесных, но и душевных болезней изрядный целителю, радуйся духов нечистых от человека прогонителю, радуйся даров благодатных, независимый подателю, радуйся благоуханием мощей твоих услаждай души наша, радуйся чудесы твоими утверждай на свои истинные святые православные веры, радуйся мученичи и чудотворче Авраамие.
пение молебны и похвалу сие смиренны, не презри мученичи, себо верою и любовью к тебе подвязаеми, раку мощетях с собой не обстоящее, ублажаем тебя, заступника нашего, и молимся. Молись за невынука Господу, ведаем Бог, к нему твои невозбранные дерзновения и твоих молитв благодатное действо, имуще таковаго предстателя благодарный зовем дивного во святыше Богу нашему. Аллилуйя! Светоносным троическим сиянием в горе осиянный, Аврааме святе, озари наши сердца твои греховные покровенные, да елей благих дел, возжегши, угаши, светильники наши, сподобимся брачного Христова чертога, и где же ты, вселяешься со святыми, и слышишь сият нас благохваление, радуйся Богом, данный покровителю наш, радуйся ангелоподобный человече, радуйся нищий любчий благословенный, радуйся странноприимниче, древнему оному праотцу Аврааму уподобляйся, радуйся, як рука твоя изобильно помогаши нуждающимся, радуйся, як мудрый расточал, еси богатство тленное, радуйся, он и применивай на нетленные небесные блага, радуйся, наслаждающийся блаженством милостивых, радуйся, предстояй Агнцу Божию в лике мученическом, радуйся, рискоствуя в селении праведных, радуйся, во страдании Твоем, доблесть чудной явивы, радуйся, язвы Господа Иисуса Христа, на теле Твоем носивы, радуйся, мученичи и чудотворче Аврааме. Благодать и милость и спроси нам у Христа и Бога нашего, святые и славные страстотерпче Аврааме. Веруем бы несомненно, яко еже просишь, даруйте все благи владыка, тем же нас грешных умоляйте не пристай его благоутробие. И спроси нам дарка и мужу благотребен, да зовем всех благих виновнику и дароподателю Богу. Аллилуйя! Поем твою страдаческую кончину, славим твоих честных мощей от Бога во Владимир принесение, от ниже токи чудес источаешь непрестанно, подвязая звать и тебе. Радуйся архангелов и ангелов сослужителю, радуйся патриархов и пророков с предстоятелю, радуйся апостолов единоревнителю, радуйся мучеников красотой, радуйся святителей и преподобных собеседниче, радуйся праведных и все святых сожителю, радуйся, яко слыша чудес деяльми украсился еси, радуйся в честных и многоцелебных мощах своих, выну с нами пребывай, радуйся онами преславно чудодействуя, радуйся отрада наша и в скорбях утешение, радуйся недугающих исцеление, радуйся согрешающих исправление, радуйся мученичи и чудотворче Аврааме. О преславной страстотерпче Христов Аврааме, милостив напримши сие малое моление наше, умоли царя царствующих и Господа господствующих, Христа Бога нашего, избавите нас от всякой скорби и нужды в жизни сей, и мучений вечных по скончании нашим, да сподобимся в Царстве Небесном, вкупе с Тобою петь Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О преславный страстотерпче Христов Аврааме, милостивно приемши сие малое моление наше, умоли царя царствующих, Господа господствующих, Христа Бога нашего, избавите нас от всяких скорби и нужды в жизни сей и мучений вечных по скончании нашим, да сподобимся в Царстве Небесном вкупе с Тобою петь Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О преславный страстотерпче Христов Аврааме, милостиво приемши сие малое моление наше, умоли царя царствующих и Господа господствующих, Христа Бога нашего,
избавите нас от всяких скорби и нужд в жизни сей, и мучений вечных по скончании нашим, да сподобимся в Царстве Небесном вкупе с Тобою петь Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов сожитель и человеков заступник воистину явился еси, мученики достохвальне, благоволением всех Творца Христа Бога. Его же возлюбил еси, и за него же пострадал еси даже до крови, во исповедание поколебимым, тем же прими от нас сия хваление. Радуйся, звездо пресветлое благочестие, радуйся, светило, во тьме нечестие преславного сиявшее. Радуйся, зловерие обличителю, радуйся, верохристианский, небоязненный проповедниче. Радуйся, евангельского учения, добрый послушателю, радуйся, закона Господня, теплейший хранителю. Радуйся, куплю временно применивой на стяжание вечное небесное, радуйся, веры Христовой, бисер многоценен стяжавы. Радуйся, Христовым учением душу Твою просветивы, радуйся, удостоившийся благодатно гостенение свыше. Радуйся, явивайся добродетели жилище, приукрашенное чистотою, радуйся, Духа Святаго, обитель прекрасная, радуйся, мученичи и чудотворче Авраамихе, избранный страстотерпче Христов и чудотворче предивный, во страдании Твоем венец прием от руки Вседержителя. И со ангела, предстоя Его престолу, песнями восхваляем Тя, любовью и молимся Тебе, молитвами Твоими, от всяких бед и скорбей освобождай нас Тебе зовущих. Радуйся, мученичи, и чудотворче Авраамихе. Ко святому мученику нашему Авраамию, с умилением сердец наших помолимся. Святые мученичи наши Авраамии, моли Бога о нас. Святые мученичи Авраамии, добрый воине Христа Царя Небесного, в скорбях и напастях преславный наш помощничи и защитничи. Ничто же бы возможно отлучить тебя от любви ко Господу Иисусу. Нелестные обещания благ временных, не прещение, не муки от злых врагов святейшей Христовой веры. Ты, яко лев, и шел еси на брань против волков мысленных, духов злобы, подвигших на тебя ради доброго твоего исповедания, единоплеменный тебе народ болгарский. И яко огненная стрела тех поразил еси силу и благодати Святаго Духа, и крепки, яко смерть, люби твоя к Богу. Аще прилиял еси кровь твоя за Христа Бога нашего, погубив временную жизнь, обаче бессмертную душею, яко орел, воспарил еси в горней обители Отца нашего, наследовав там вечную жизнь, славу и блаженство неизреченные, и оставив нам нетленные останки Твоя, яко крин многоценный и благоуханный, веруем страстотерпче святый. Яко предстоя со ангелы и всеми святыми престолу славы трипостасного Бога, усердные и богоприятные, возносящие молитвы не токмо о нас, о святом граде сем и храме, но и о всей святой Христовой Церкви и о православной русской державе. Веруем, преславный чудотворче, яко Ты, силой всемогущего Господа Иисуса Христа, через святые мощи Твоя, источаешь обильные дары благодатной помощи во спасение всем с верою к Тебе притекающим, наипаче же испрашиваешь кончину с покаянием Тебе чтущим и благосердно помогаешь немощным младенцам. Да все от мала до велика единодушно прославляем неисповедимое величие благости Божией, тем же верою и любовью к Тебе припадающие благовейные мощи Твоя лобызающие, умоляем Тебя, добрые на небеси наши молитвенчи и заступничи. Помогай нам грешным и смиренным Твоими молитвами во всех скорбях, нуждах, обстояниях наших. Сохраняй нас, храм Твой, обитель Твою, грады наши от всякого зла и всякие напасти. Наипаче же поспеши Ты вечному спасению нашему и всех просящих о Тебе помощи и заступления.
Ей смиренно молим Тебя, угодниче Божий, моли Христа Бога нашего, да даст Он мир и тишину всем православным христианам, и да отвратит от нас всякий гнев на недвижимый, да избавит нас от сетей вражьих, томления во узах греха и мучений адских, и да сподобит нас недостойных, одесную себе стати на суде своим праведным, и вните вечный покой святых Его, и держи празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость зрящих доброту лица Его, и так и возможным с Тобою и всеми святыми бесконечно прославляйте Отца и Сына и Святаго Духа, Троицы насущную и нераздельную. Аминь. Премудрость, слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитва ради Пречистой Своей Матери, молитва же ради святаго мученика нашего, Авраамия Болгарского, чудотворца и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Величаем Тебя, святый мученичи наш Авраамия, и чтим честное страдание Твоя, я же за Христа претерпел еси.